Мой король жаждет выковать клинок Армагеддона. Этот легендарный меч способен спалить весь мир. У меня в руках все составные части клинка, но сковать их воедино может лишь Кассандар, великий кузнец. И вновь на моем пути встали таинственные всадники. Они захватили Кассандара в плен, но не стали его убивать. Смешно. На их месте я бы расправился с ним, не думая. Эти герои чересчур мягкотелые, а значит, им меня не остановить.